ВСУ и РФ останавливают бои. Условия Кремля и внезапный ход Зеленского. Киев приказал армии прекратить удары раньше, чем хочет Москва. Официальные заявления о перемирии. Обращение Кремля к Банковой и украинцам. Киевлян призвали эвакуироваться. Почему? Путин запросил помощь Зеленского. Когда? Резонансное заявление и требования к России. Силовой захват главы государства. Военных РФ призвали сменить власть в Киеве. Кто стоит за заказом? Стрельба у Белого дома. Москва подняла авиацию. Спецназ специалистов ЕС заходит в Армению. Заключение сделки 5 мая. Берлин запрещает советское. Иранский ракетный удар и большая встряска. Под прицелом кошельки и дома украинских военкомов. Что нашли? Об этом и не только. Досмотрите. Друзья, всем привет! Это «Время Прядков». Коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Спасибо вам за поддержку. После блока новостей у меня к вам будет небольшое обращение. Ну а пока начнем. Путин призвал остановить спецоперацию. Москва официально ставит боевые действия на паузу. К 9 мая вводится перемирие. Прекращение огня продлится 8 и 9 мая. Об этом заявила Минобороны РФ. Сообщение было опубликовано накануне вечером. В заявлении Москвы звучит и обращение к Зеленскому и к украинцам. В тексте есть такие слова. «Рассчитываем, что украинская сторона последует этому примеру». При этом дальше Москва призывает киевлян эвакуироваться. Российские военные так отреагировали на заявление Зеленского, которое тот сделал в Армении. Он, напомню, допустил появление БПЛА на параде Победы в Москве. В Минобороны РФ прокомментировали эти слова, утверждают, что если это произойдет, то будет нанесен массированный удар возмездия по центру Киева. Далее цитата. Россия, несмотря на имеющиеся у нас возможности, по гуманитарным соображениям от таких действий ранее воздерживалась. Предупреждаем гражданское население Киева и сотрудников иностранных дипломатических представительств о необходимости своевременно покинуть город. На заявленное перемирие отреагировали представители Совета нацбезопасности и обороны Украины. Там считают, что Путин боится за парад и от имени Минобороны РФ начал пугать ударами по Киеву. Хотя такие удары происходят на протяжении всей войны, говорится в заявлении. В СНБО также считают, что Путин может закончить войну и все зависит от него. Зеленский же буквально за час до опубликованного Россией заявления называл идею короткого перемирия несерьезной. Он упрекнул, что США и Россия обсудили прекращение огня без участия Украины. Формат перемирия на празднике Зеленский также раскритиковал, указав, что на фоне продолжающихся ударов по украинским городам и гибели украинцев такие предложения выглядят несправедливыми. А уже ближе к концу дня 4 мая Банковая выпустила другое заявление. Человеческая жизнь является несравненно большей ценностью, чем празднование любой годовщины. Это была цитата. Зеленский внезапно приказал ВСУ уйти в режим тишины на 2 дня раньше от российского перемирия. Послушайте. В связи с этим объявляем режим тишины, начиная с 00:00 в ночь с 5 на 6 мая. За оставшееся до этого момента время реалистично обеспечить наступление тишины. Будем действовать зеркально, начиная с указанного момента. Настало время российским руководителям делать реальные шаги для завершения своей войны. Если уж российское Министерство обороны считает, что не проведет парад в Москве без доброй воли Украины. Фицо меняет планы и уже не идет на парад в Москве. Премьер Словакии, находясь в Армении, дал понять, на Красной площади появится, но ненадолго и с другой целью, лишь для возложения цветов. После короткая встреча с Путиным и на родину. Находясь в Ереване, Фицо дал понять, что не видит причин оправдываться за этот визит, несмотря на продолжающуюся российско-украинскую войну, и намекнул на исторический контекст конфликта. Кроме того, уточнил, что возложит цветы не только в Москве, но отправится еще в немецкий Дахау. Он напомнил, что во время Второй мировой войны воевали и освобождали земли, в том числе и украинцы, и эта победа не принадлежит исключительно Москве. По словам словацкого премьера, на встрече Европейского политического сообщества в Армении никто из лидеров ЕС напрямую не задал ему вопрос о поездке, хотя тема явно остается чувствительной. Я возложу цветы к могиле неизвестного солдата Красной Армии, чтобы выразить благодарность за освобождение от имени словацких женщин и мужчин. И у меня должна состояться краткая встреча с президентом Путиным. Это все. Я не буду участвовать в каком-либо военном параде. Формат будет таким же, как и раньше. Отмечу при этом, 5 дней назад помощник Путина Ушаков заявлял, что Фицо будет среди гостей на параде Победы.
Специальная военная операция по захвату Зеленского. В России призывают военных пойти на похищение украинского президента. Волна недоумения накрыла Z-блогеров. Они обращаются к Кремлю и к Минобороны. Вопросов много, утверждают военкоры. Им непонятно, почему Пашинян и Армения, как стратегический партнер России, так радушно принимает Зеленского на саммитах в Ереване. Откуда Зеленский еще и говорит о появлении БПЛА в Москве на параде 9 мая. Послушайте. И его не перебивают, с ним не полемизируют, его не осуждает Пашинян, в прошлом году посетивший парад Победы на Красной площади. Это что же выходит? Наш союзник открыто поддерживает нашего противника, а нужны ли нам такие союзники? Кроме того, Z-военкоры считают, что России необходимо задействовать силу, используя военных с российской базы, находящейся в Армении. Главная цель – снова Зеленский. Также цитирую. И возникает вопрос, у нас же в Ереване есть база ВС РФ и еще одна недалеко в Гюмри. Почему мы не можем просто захватить землю, которая находится у наших сил под носом? В то же время Украина заявляет, бояться Путина и Россию не стоит, Москва должна пойти на условия Киева. Об этом заявил спикер Верховной Рады Украины Стефанчук, выступая на конференции глав парламентов стран-членов ЕС в Копенгагене. В своей речи он подчеркнул, что Европа переживает этап беспрецедентной турбулентности, вызванной войной в Украине. Он также призвал полностью избавиться от зависимости от России и выработать механизмы противодействия внешним и внутренним угрозам. Отдельная часть речи была посвящена обращению к Путину, в которой говорилось, что Путин запросил помощь у Зеленского. Далее заявление Стефанчука. «Я требую от России компенсации причиненного ею ущерба, который невозможно измерить никакими деньгами. Я прошу вас быть решительными и сбивать смертельные российские ракеты и дроны над нашей территорией. Я прошу останавливать российский теневой флот, и я прошу вас перестать бояться России, потому что Россию не боится Украина, потому что 4 года назад Путин, который обещал всем за 3 дня провести парад в Киеве, сегодня уже просит Киев дать ему возможность провести парад в Москве. И это результат той силы, которую мы демонстрируем вместе с вами, дорогие друзья». Отмечу, что на этом фоне украинские БПЛА в течение всего понедельника атаковали российские регионы. Москва подняла авиацию. Жители Московской области публиковали кадры пролета военного вертолета, предположительно К-52, который охотился за украинским беспилотником. А синт-аналитики пишут, что украинские БПЛА за последние дни активно изучали и тестировали многоуровневую систему ПВО российской столицы. Берлин вводит строгие запреты на все российское и советское. Они будут действовать 8 и 9 мая, когда в городе будут проходить памятные церемонии, посвященные окончанию Второй мировой войны в Европе. Как сообщает Берлинер Моргенпост со ссылкой на немецких правоохранителей, строгие ограничения в первую очередь касаются мероприятий вблизи советских мемориалов в Тиргартене, Трептов-парке и Шонхольцергайде. Полиция запретила использовать на мемориалах флаги и знамена бывшего СССР, Беларуси и Чечни, изображения их лидеров, а также изображения Украины без учета оккупированных территорий, говорится в заявлении. Кроме того, в эти дни нельзя будет носить военную форму или ее элементы, знаки отличия, демонстрировать буквы В или Z по отдельности или на видном месте, а также использовать георгиевские ленты. Напомню, подобные табу в Берлине вводятся уже 3-й год. Власти заявляют, что ограничения необходимы для сохранения общественного порядка в столице. В противном случае такая символика может провоцировать конфликт и создавать эффект победного шествия РФ, который бьет по памяти жертв Второй мировой. Также процитирую. Также запрещены воспроизведение и исполнение российских маршевых или военных песен, а также демонстрация символики и знаков, прославляющих войну России против Украины. Целый спецназ европейских специалистов заходит в Армению. Брюссель отправляет в страну группу экспертов по борьбе с российским влиянием и вмешательством на фоне напряженной политической ситуации. Об этом пишет Guardian. Уже 5 мая состоится первый в истории саммит ЕС-Армения в Ереване. На этом саммите Пашинян и лидеры ЕС Урсула фон дер Ляйен и Антонио Кошта фактически заключат сделку и официально поддержат идею миссии ЕС. Цитирую. ЕС создает команду из 20-30 гражданских экспертов для 2-летней миссии в Армении, направленной на усиление защиты от российских кибератак, манипуляции информацией и вмешательства, а также на противодействие незаконным финансовым потокам. Миссия может быть расширена по численности и срокам и, как ожидается, начнет работу после парламентских выборов 7 июня.
Накануне же в стране прошел ряд громких и необычных встреч, к которым было приковано особое внимание. Например, Зеленский встретился с премьером Грузии Кабахидзе, с которым ранее были напряженные отношения. Прозвучало заявление о нерешенных вопросах между Киевом и Тбилиси, но стороны договорились продолжать диалог и сотрудничество. Зеленский встретился с Фицо, и Фицо вновь публично заявил, что Словакия поддерживает вступление Украины в ЕС, а мирное соглашение с Россией невозможно без согласия Украины. О новом витке отношений с Украиной заявил и Пашинян, который также встретился с Зеленским. Подводя итоги, именно Пашинян назвал саммит историческим событием, а участники также подчеркнули необходимость противодействия гибридным угрозам и укрепления демократических институтов, рассматривая встречу как сигнал усиления европейского курса Армении. Тишина нарушена. Иран зарядил и ударил. Массированный обстрел сил Тегерана. КСИР атаковали Объединенные Арабские Эмираты ракетами и дронами. Горит крупный нефтезавод. Власти Эмирата Эль-Фуджейра подтвердили, пожар начался после удара иранского беспилотника. Ранее в Минобороны страны заявили, что Тегеран запустил в сторону ОАЭ 4 ракеты. 3 из них сбили силы ПВО над территориальными водами Ирана. 4-я ракета упала в море. Есть пострадавшие, это 3 граждан Индии, говорится в публикации МИД Эмиратов. Абу-Даби призывает Тегеран к немедленному прекращению атак, иначе будет нанесен ответный удар. ОАЭ подчеркнули, что ни при каких обстоятельствах не будут проявлять снисходительность в вопросах защиты своей безопасности и суверенитета и сохраняют за собой полное законное право ответить на эти атаки таким образом, чтобы обеспечить защиту своего суверенитета, национальной безопасности, территориальной целостности, а также безопасности своих граждан, резидентов и посетителей в соответствии с международным правом. Накануне об эскалации в Персидском заливе заявили и в США. О прямом боестолкновении с Ираном в Ормузском проливе сообщил командующий Центральным командованием США Брэд Купер. По данным Рейтера, он подтвердил, что накануне Тегеран атаковал американские коммерческие и военные суда с применением крылатых ракет, беспилотников, а также малых катеров. США потопили 6 иранских малых катеров. В свою очередь, ряд иранских СМИ опровергли американские заявления об уничтожении этих плавсредств. Также Тегеран отрицает и нападение на Арабские Эмираты. По сообщению агентства Сада Васима, высокопоставленный военный чиновник заявил, Иран не планировал наносить удары по Объединенным Арабским Эмиратам. Этот высокопоставленный военный чиновник подчеркнул, утверждения США о потоплении нескольких иранских военных катеров являются ложными. Тем временем Трамп снова пригрозил стереть Иран с лица земли, если тот решится атаковать американские корабли. В Белом доме также подчеркнули, что наращивание военного присутствия США в регионе продолжается. У США больше оружия и боеприпасов гораздо более высокого уровня, чем раньше, говорит Трамп. Накануне вечером он также обвинил Иран в атаке на южнокорейское судно и предложил Сеулу присоединиться к проводке судов через Ормузский пролив. Иран из-за операции по проведению судов «Свобода» нанес несколько ударов, в том числе по южнокорейскому коммерческому судну. Для Южной Кореи, возможно, пришло время присоединиться к миссии. Стрельба у Белого дома. Секретная служба США открыла огонь по вооруженному мужчине после перестрелки с полицией. Район столицы мгновенно закрыли, людей эвакуировали. По данным силовиков, нападавший стрелял первым, ранил прохожего и подростка, после чего был нейтрализован. Секретная служба заявила, что один человек также получил ранение от действий полиции. Отдельно сообщается, что кортеж вице-президента Джей Ди Венса проезжал через этот район незадолго до стрельбы. Однако, по данным властей, ни он, ни Трамп не был целью. Путин выгоняет генерала. Отстранение ключевого военного. На фоне украинских атак внезапное решение Кремля. Пост главнокомандующего воздушно-космическими силами России потерял генерал Авзалов. На его место Путин назначил генерал-полковника Александра Чайко. Об этом сообщает РосМИ со ссылкой на источники в Минобороны РФ. Чайко – фигура с тяжелым и конфликтным бэкграундом. В начале 2022 года он руководил наступлением российских войск на Киев с территории Беларуси. Позже ЕС ввел санкции против Чайко как одного из подозреваемых в причастности к уничтожению жителей Бучи в Киевской области. В конце 2010-х годов Чайко командовал российским контингентом в Сирии. Правозащитная организация Human Rights Watch обвиняла силы под его руководством в ударах по больницам и школам. Великобритания включила его в санкционные списки, связанные с сирийской кампанией. При этом о причинах такой замены российские медиа пишут следующее.
Назначение нового главнокомандующего воздушно-космическими силами России не связано с претензиями к прежнему руководителю Виктору Авзалову. Об этом сообщил источник ведомостей, близкий к Минобороны. По его словам, Авзалов изначально воспринимался как временная промежуточная фигура. В Лейпциге автомобиль на полной скорости въехал в толпу на популярной торговой улице. По данным немецких СМИ, жертвами наезда стали 2 человека. Еще 2 в тяжелом состоянии госпитализированы. Всего в результате ЧП пострадали 20 человек. Полиция задержала водителя автомобиля, который таранил людей. При задержании, пишет пресса, у него наблюдались признаки психической нестабильности. Подозреваемый 33-летний гражданин Германии, сообщил министр внутренних дел Саксонии Армин Шустер. Прокуратура начала расследование по подозрению в убийстве. Нападавший действовал без сообщников, но атака, вероятно, была заранее спланирована, считают в прокуратуре. Мы рассматриваем это как массовое убийство. Нет никаких доказательств, позволяющих иное толкование. Абсолютно нет никаких доказательств совершения другого преступления. Трясут дома, карманы, гаражи. Обыски у руководства украинских военкоматов. Полиция обнаружила у действующих и бывших начальников ТЦК автомобили Тесла, мотоциклы, а в домах очень много налички в национальной и иностранной валюте. Об итогах масштабных обысках, которые проходили в 16 областях Украины, рассказали в нацполиции. Один из ключевых эпизодов касается начальника районного ТЦК в Одессе. По данным полиции, за время службы он мог существенно обогатиться и приобрести активы более чем на 45 миллионов гривен. Это больше $1 миллиона. Всего составлено более 150 административных протоколов, в том числе за такие коррупционные нарушения, как конфликт интересов, несоблюдение финансового контроля и незаконное совмещение должностей. Друзья, спасибо каждому, кто оставляет свой комментарий, спасибо за слова поддержки, а также за критику и правки. Порой допускаю ошибки в произношении некоторых слов. Не часто, но бывает. Не могу все знать, но стараюсь. На этом спасибо. И на этом все. Спасибо вам большое еще раз за поддержку и до встречи уже завтра.